Пограничники, потому что мой муж волонтер, и у него ну, у нас подопечные, это именно пограничники. Легче всего, конечно, рисовать тех людей, которые знаешь. Это компьютерная графика. Поскольку я работаю художником в студии компьютерных игр, то есть мы рисуем именно на компьютере. Сейчас это моя основная техника, в которой я работаю.

Они нам помогали. Николай с Виатой помогали нам как волонтеры. Ну и потом они решили, решили, нашему подры... решили нас рисовать. Мы сами с, с Луганской. Красная Тала стало стала в Луганске пограничный отряд. Прослужил там э, ну, во время проведения АТО 11,5 11 половиной месяцев. Моя семья выезжала без меня. Я уехал на смену и не смог вернуться после, после этого. В АТО Будет приказ, обязательно будет. Когда только в соцсети появились вообще картины Биаты, я... У меня сразу на, пост... на ноутбуке вылетела в этот вот, на рабочий стол. Хотя я даже не знал, никто их рисовал, не то А то, что меня нарисовали, это для меня было неожиданно. Очень, очень правдоподобно. И очень символично, потому что на картине, на которой я изображен, также изображен катер. Это катер морской охраны BG-119, который 31 августа прошлого года был расстрелян в в Новоазовском районе между селами Безыменного и Широкина. Это после на третий день после того, как колонна, российская колонна, прорвала кордон и с 40 единицами техники зашла в Новоазов. Я сам был травмирован, был ранен. 10 человек находилось на катере, из них двое погибло и 8 осталось благодарность нашим пограничником, воин, благодаря которым мы в Киеве, в других мирных городах можем продолжать спокойную, мирную жизнь. В частности, я могу порисовать за то, что вы стоите там, что вы нас защищаете. Также спасибо вам за вдохновение, за мысли, которые вы подкидываете, на которые вы наводите. Без вас этих работ бы не было. Ну, я хочу поблагодарить и украинцев, и саму Украину за то, что ваша страна стала для меня настоящим вторым домом. Приняла не как мальчика, а как мать себе. И я желаю, чтобы Украина и ее народ с честью пришли через это нелегкое испытание, чтобы война все-таки поскорее закончилась, и мы все могли бы вернуться к восстановлению того, что утрачено, и к дальнейшему развитию.